Не тот силен, кто плотью всех сильнее, но кто себя сумеет победить. На ринге ты проворней и точнее, а гнев свой в сердце сможешь угасить. Смолчать, когда ты прав, и не ответить ругательством на грязные слова. Ошибки чьей-то просто не заметить, забыть и не отстаивать права. Любить, когда открыто ненавидят, благословлять, когда проклятие вслед. Не бунтовать, когда в упор не видят и говорят, как будто тебя нет. Не мстить за причиненные страдания и не желать погибели врагам, забыть обиды и непонимания, быть равнодушным к славе и деньгам, и неподкупным, даже ради близких не искажать слов истины в суде, стоять за правду, не считаясь с риском быть с тем, кто в унижении и нужде. Не тот силен, кто, облеченный властью, не ведает ни страха, ни преград, а тот, поверь, кто рад чужому счастью и за добро не требует наград, чьей милости жестокость ненавистна, не отнимает, а благотворит, от сердца помогая бескорыстно тому, кто даже не благодарит. Не тот силен, кто выиграет гонку, но кто поможет слабому в пути, кто умирать не бросит и подонка, но до конца старается спасти, чье милосердие больше, чем угрозы, снег, холод, грязь, пешком по темноте, чтоб где-то осушить чужие слезы, чтоб просто рядом быть в чужой беде. Ты смог бы так, спокойно, без сомнения, взамен другого понести вину, в ущерб себе пойти на примирение, когда ты можешь выиграть войну. Ты б смог? Не верю. Это очень сложно. И если бы не Бог, то никогда. Такое человеку невозможно. Я б не смогла, не зная я Христа. Но только Он, кто был во всем проверен, и не сломился даже на кресте. Он укрепляет, Он со мной, Он верен. Я все могу сегодня во Христе. Поверь, не тот силен, кто независим, но кто признает правоту Творца, кто гордость перед Ним свою унизит и примет в простоте любовь Отца. Встать на колени – это не потеря. Пред Богом честь склониться и тебе. Но стыдно жить и ни во что не веря, заботиться лишь только о себе. Нечестно отвергать Христа страдания, и, угождая собственному «я», все время убегать от покаяния и всех винить, но только не себя. Твоя душа – вот все, что ты имеешь, а плотью ты слаб или силен, когда себя ты победить сумеешь, ты никогда не будешь побежден. Аминь.